Всем привет! Сегодня я покажу, как делать вот такой вот прикольный каминчик. При нажатии рычага он набирается, при повторном нажатии исчезает. Он мне сделал из 3 блоков, получается 3 блока горят. А тут я сделал, чтобы горело 1, 2, 3, 4, 5, 6 блоков. У нас будет очень большой камин. Делаем вот так вот. Ставим вот так раздатчики. Поставили. Потом сюда вот железный блок ставим. Так, берем липкий поршень. 3 прорываем. И вот тут вот ставим липкий поршень. Тут ставим, конечно же, наши адские камни. Мы ставим. Опа. Вот так вот ставим. Потом ставим вот тут вот. И вот, извините, вот тут. Каждый раздатчик выполняем огнем. Нам понадобится еще огню. Как раз 3. Опа. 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 Так, мы заполнили раздатчиками. Теперь мы поставим вот такие вот. Так, секундочку, подождите, я сделаю день. Положительно. Очень вот так вот ставим. Нажимаем на кнопочку, она загорается камин. И по повторном нажатии у нас потухает. Следующий механизм я покажу, как сделать автоматический душ. Для этого нам понадобится любой блок. Давайте возьмем какой блок взять. Давайте кварцевый блок возьмем. Потом нам понадобится ведро воды. Обычный поршень нам понадобится обязательно. Рычаг. Ну, конечно же, дверка. И фонарик. Ну, чтобы там не было темно. Так, строим. Давайте построим его. И еще мне нужно взять не стекло, а стеклянную панель. Делаем вот так вот. 5 на 5. Делаем высоту. Давайте 4 сделаем. Строим вот так вот. Видите? Делаем крышу. Вот тут делаем такую дырочку. Вставляем вот так вот. Так, вставляем. Потом обязательно нам нужно тут сделать дырочку, иначе у нас будет разливаться вода. Делаем вот так. Оп, оп.
поршень ставим. Ставим. Ставим воду. Обычно водичку. Потом. Нам обязательно понадобится красная пыль. Если не получится, тогда мы сделаем немножко по-другому. Давайте вот так вот сделаем. Так вот. Тут вот у нас будет рычаг. Ставим вот так вот. Потом сюда вот. Вот так вот. Ладно, значит, будем делать вот так, потому что у нас что-то не получается. У меня Майнкрафт новый, на лицензии у меня все получалось. Ставим рычаг вот сюда вот. Теперь поворачиваем налево, блядь. Сейчас я остановлю видео, потому что у меня почему-то не получается. Через секунду я вернусь. И я подошел. И я теперь понял, в чем моя ошибка. Поэтому мы будем делать вот тот вот рычаг. Делаем вот так вот. Потом делаем вот так. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так вот. Вот так вот. Ну вот и все. Идем сюда вот. Сюда, спускаем. Вот сюда. И в конце вот сюда вот. Я не знаю, вроде должно получиться, скорее всего не получится. Да, не получилось. Поэтому мы сделаем по-другому, еще легче, чтобы вы не там не парились, как бы, можно сказать. Мы делаем так вот. Делаем блок. Нам нужен легкий поршень. И вот так мы ставим вот сюда. Сбиваем рычаг. Ставим вот так вот сюда вот. Сюда вот. Нажимаем. Водичка убирается. Кстати, можем сделать вот так лучше. Так будет красивее. Не получается, ну ладно.
И вверху вот такую вот штучку.